С вами канал Робро Робро. Боится. Вон. Ну, иди. Здорово, нам не надо переходить, спасибо. Ай. Так, отдыхайте нам в Хорватии, потому что мы завели хозяйство в виде вот такого. Не видно. В общем, Милана мне спрыгнула. Ну твердый. Хорошо, Муронка. Пока-пока. Не надо пока. Вот и все. Ну, кушай, кушай. Вот они, мы опять пришли, голодные. Миса. Ого. Ой. Быстро кушает. О.
котик ждет еще. Еще колбасы ждет, да? Так, идет. О, она просто внизу. Вот такой котик. Вкусная колбаска, да? Сейчас принесу. Вот колбасик. Давай уже больше не будем. Да? Да? И опять мы ждем. Давай сюда. Выходи, не бойся, не бойся. Она боится. Я не покажу. Ну все, наверное, наелся, все. Пойдет? А вот. Привет, Катя. Не уходи, не бойся. Она не хочет. Ну вот. Не пугай. Съел? Ну, не бойся, не бойся. Я не боюсь. И котик не боится. Да? Что, Я еще не хочешь? боюсь. Давай, иди, иди, иди. Выходи. Маленький колос. Маленький колос. О, ну вот он. О, котик не боится. О, привет. А мы тут соседка. Она у нас не трусливая девчина. Да? Котик. Ой, А вот она у нас сидит. На, Катяра, держи. Не шипи. Держи. Держи, бери. Забирай. Да вот здесь. Мама, ты что, война? Ну бери, победитель забирай, да? Бери. Киса. Вон там, смотри. Ну вот. О, Господи. Там. Да. Нет. Да. Кисуля. Да. Ты молодец. И победитель забирает колбасу. Круто. я хочу. Иди сюда. Здесь котик. Котенька. Ах, ты хорошая. А хороший. Не балуйся. Я не буду. Неважно. Ну что, ты пошла? Ну, пока. С вами канал Робро. Подписывайтесь, ставьте лайки и обязательно включайте колокольчик, чтобы вам приходили уведомления о наших новых видео. А еще, как вы думаете, сколько было котиков в данном видео? Пишите ответ в своих комментариях. Пока-пока. Ура!